Мне помогает Амир. Всем привет, с вами Андрей, и это Ради Хайпа. Сегодня у нас необычный выпуск, у нас будет пикап, соцопрос и соцэксперимент. Начнем мы с пикапа, а именно пикапа без слов. Как это без слов? Да очень просто. Азиз будет использовать карточки с репликами, которые были подготовлены заранее. Если честно, к пикапу мы относимся прохладно, но у нас было очень много комментариев, где вы просили заснять такой выпуск. И вот мы его засняли. Ну, пожалуй, на этом все. Начнем. В конце концов, я отвечаю, потому что я уже взрослая. Спасибо большое. Ой. Мило. Нас какой-то. Да нет, Спасибо. Всем салам, с вами Азиз. Сегодня мы ставим эксперимент. Суть эксперимента: мы ставим мусорный пакет и смотрим, что с ним будет. Мы записываем пару часов, оставляем его на ночь, и через день посмотрим, сколько мусора наберется. Этот эксперимент основывается на теории разбитого стекла, который гласит, если разбить в доме одно стекло, то через некоторое время все стекла в доме будут разбиты. И сейчас мы посмотрим, верна ли эта теория. Здравствуйте, у меня к вам один вопрос. Стоило ли взрослеть? Ой, ну на этот вопрос очень сложно ответить. Ну, наверное, стоило все-таки. Я думаю, больше стоило, чем не стоило. Стоит. Не стоит. Стоит взрослеть. Честно сказать, я сама не ощущаю, чтобы я повзрослела, потому что, да, забот у меня, правда, увеличилась, но все равно мне также хочется погулять на улице, побегать, попрыгать. Так что я не считаю себя взрослой, честно. Я не могу полностью ответить на этот вопрос. Нет. Здравствуйте, а вы случайно не блогер? Красавчик. Я вас видела. Да, понятно. Что дальше продолжать? Ты хочешь нормально? Если что, я тоже буду. Молодцы, блин, в какой я секте. Здрасте, у меня к вам один вопрос. Стоило ли становиться взрослым? Это ужасный опыт, я никому не советую. Оставайтесь всегда детьми. Стоит ли? Да. Ну, когда вырастешь, наверное, захочешь себе обратно вернуться, скорее всего. А почему? Все равно, когда маленький, лучше, все-таки интереснее. Нету никаких забот, просто хорошо, когда маленький. Ну, я думаю, да. Почему?
Зачем он так сует его? Определенно стоило, потому что основной интерес в жизни проявляется, наверное, лет 19-20. Тебе все можно, ты многое можешь в этой жизни попробовать или увидеть. А в младшем возрасте ты этого просто не можешь делать в силу своих обстоятельств. А ваш ответ? Я еще не до конца повзрослела так-то. Определенно, да. Почему? Но понимаешь, если бы я сейчас с тобой разговаривала, была бы твоего роста, то меня бы серьезно не А воспринимали. ваш ответ? Я думаю, что нет, потому что жить легче, когда ты мелкий. А ваш ответ? Не дотягивайся. Я просто нет ответа. Передайте. Возьмите в руки, подержите. Давайте. Я подержу. Привет. Нужно взрослеть. Да. Я выделила. И не в росте дело. Но некоторые люди все равно такие взрослые, а возрастом взрослые, а мозгами не очень. Да. Вот. Почему? Очень приятно. Карина. Точно где-то скрытая камера есть. Это, наверное, какой-то... Спасибо. А я красивая? Я знаю. Всем. А, только мне? Да ладно? Вы же не специально для меня это печатали. Классный фон. Ну, на самом деле, да, вы сразу прогадали. Вас снимают. Ну, это нужно. Почему? Ну, чтобы быть умным, чтобы больше знать. С возрастом это все познается лучше. Спасибо. Нет, честно, не стоило. А почему? Ну, вот сейчас здесь девочка одна проезжала на самокате, я ей так завидовал. У нее нет никаких проблем, нет никакой работы, нет никаких там еще забот. И поэтому хочется веселиться, кайфовать, как маленький ребенок, не задумываясь ни о чем. Конечно, стоило. Почему? Ну, потому что в каждом возрасте есть какой-то период, который радует тебя и который вдохновляет, и каждый возраст по-своему хорош, потому что, мне кажется, обязательно нужно взрослеть. Думаю, да. Почему? Я солидарна с ее высказыванием, что везде свои плюсы, везде свои минусы. Взрослеть не то чтобы хочется или не хочется, мы не выбираем. Это жизнь. Мы в любом случае повзрослеем, постареем. Так что мы не выбираем. Да. Умрем. Что уж скрывать. Так что... Ребят, время подходит к концу. Завтра доснимем и покажем наши результаты. Да, ты интереснее намного. Почему? Но много всего интересного. Школа надоедает, учеба. А взрослая жизнь, она более интересная. Вот как сейчас, например, видишь, мы гуляем с девчонками. И все, наверное, не знаю. Я полностью разделяю его точку зрения. Это очень интересно быть взрослым. Решаешь проблемы всякие, веселишься. Все можно тебе. Самир, у них спроси. А ваш вариант ответа? Стоило ли взрослеть? Да. Я думаю, что стоило, потому что сейчас мне можно больше, чем когда-то. Я могу гулять теперь до 11, не до 9. Это, по-моему, лучше. И вот это продолжение эксперимента с мусоркой, день второй. Посмотрим, к чему все это привело. Мы оставляли пакет здесь, его нет. Как бы хорошо, но не все так прям шикарно. Проходим буквально
метриков так 5. И видим, что на чистом месте образовалась маленькая, но свалка. Не знаю, можно считать эксперимент удачным или нет. Но все-таки, я не знаю, судите сами, ребят. А мы общаемся. Ее Инессу. Ситору. Вы говорить же умеете?